Всем привет, дорогие друзья! Я сегодня с вами буду играть в такую вот игру. Называется «Морской бой». Ну там типа на подлодке ты. Выбор сложности: легко, умеренно, тяжело. У меня правильно легкая. Дальше тут можно закупить оружие. Но я уже тут арсенал себе прикупил. Немножко поиграл, дошел где-то до 8 миссии. Там призы, все такое. Короче, начать. Все нормально. Тут игра, вот, в принципе, в чем смысл заключается? Вот здесь вот нужно вертеть снизу, и вот цель видно. Вот нужно целиться, если обычные торпеды всегда впереди. Тогда она попадет либо в нос, либо куда-то еще. Ну, короче, просто попадет. Главное, чтобы попало. Также можно менять тут на ракеты, ой, то есть на управляемые эти и на ракеты. Но также есть электрический импульс и ядерная бомба. Они очень дорогие. Поэтому вот еще эти большие корабли, они тоже с одной торпеды гасятся. Сейчас я покажу, как будет этот. Потом, как будет ракета и управляемая торпеда. Так, сейчас, погодите, там небольшой дурдом. Все, получается, мы с вами сейчас на 3 звезды я прошел. Уже я на 8 миссии. Сейчас буду ее проходить. Так, сейчас торпеду докуплю одну. Интересно, почему только одну? Ладно, дальше. Все, готово. Вот я сейчас с ракеты загашу корабль. Этих белых, кстати, убивать нельзя. Это твой друг. Вот, это на ракету взялся этот. Можно просто пустить ее. Она улетит и прилетит прямо в этот. Дальше управляемая торпеда. Вот она. Fire. Огонь, то есть. Она управляется и просто сама наводится. Дальше, если ты убьешь в присутствии этого врага в присутствии другого врага, то он тебя запалит и впустит торпеду в тебя. Так что нужно, чтобы он убрался с перископа и пустить ее. Также, если ты промажешь, он тоже вот будет таким вот. Также нужно эти торпеды, вот вражеские, красные, отражать своей торпедой. Вот я этого говнюка малого хочу вырубить. Я его вырубил. Все, получается. Вот нужно еще этих, получается, 2 говнюков вырубить и все. Это тоже друг. Если его убить, то ты уходишь под воду и все. Этого я тоже сейчас убью. Они, кстати, начинают быстрее двигаться. У них быстрее шанс промазать. У меня больше нету боеприпасов и больше ничего. Я могу купить там пауэрапы. Короче говоря, все. Еще раз, наново. Я тогда обычно я коплю до 1000, чтобы лодку проапгрейдить. Это оно получается, то есть, ну, проапгрейдить это вам. Я имею в виду, тут броня можно проапгрейдить. Еще тут можно сделать торпедный отсек. Ну, типа, больше торпед, чтобы вмещалось. И всего остального. Также можно купить флаги. Просто без флага. Флаг России, Китая и Соединенных Штатов. Пауэрап ячейки. Там ячейки пауэрапов. Этого я не знаю, что такое. К его продолжений. Также можно закупить боекомплект, который у меня сейчас есть. Можно закупить все это. Я сейчас импульс. Ну, я ядерную бомбу хочу купить. Но я коплю для того, чтобы проапгрейдить все. Ладно, купить. Одну. 10 за 4000. Ну ладно, одну. Все. Тут такой звездочкой все вылетело. Все. Играть. Дальше. Так, и что у меня с боекомплектом надо было проверить? Так, ядерная бомба. Я ядерную бомбу не положил. Да, круто. Так, хочу... она занимает место как 2 ракеты. Я теперь, получается, ядерная подводная лодка. Все, дальше. Что там? Ой, не-не-не-не, я ядерную бомбу не хочу. Так, умри. Зарано пустил. Куча торпед теперь. Где-то.
Представляю, если в меня торпеда сейчас попадет, а я с ядерной бомбой на борту. Круто. Ой, столько торпед израсходовал. Может, сейчас все наново и начну. По 10 монет за один корабль. Давай, давай, давай. У меня только ядерная бомба осталась, которую я тратить не хочу. Это последний? Нет, это не последний, черт. Дворники. За 1000. Короче, я сейчас все буду проходить наново. Нет, наново. Эй, а как выйти отсюда? Алло, как выйти? Ой, что-то я тут вообще поназаходил куда-то не туда совсем. А, вот, как выйти. Легко. Это миссия. Торпед. Тут они, кстати, эти обычные, они бесконечные. Так. Бомбу. Я ее приберегу на крайний случай. Все торпедами заполню. Хоть они и слабые, но все равно. Ок, все, 10 торпед на борту. Так, вот, вижу одного быстренького, такого маленького. Широкодупа. Так, что дальше? Вот, ты у нас легкая добыча. Вот, подольше. Этого звука сделаю побольше. Опа-на! Что-то ты тоже быстрый какой-то. Давай. Есть! Успел торпеду пустить. Этот сразу удирает. Так, что дальше? У меня осталось еще 6 торпед. Пущу, пожалуй, сюда торпедку мою. Ай, промазал. Срака. Так, мне нужно спастись от этой торпеды. Все. Буль. Закрыть. Я в конце концов потом продемонстрирую эту ядерную штуку. Ну, ядерную бомбу, то есть. Так. Дальше эти бесконечных торпед обычных понаделываю. Так, дальше. Вот оно, все у меня тут траля-ля. Я могу также купить там Power Up двойную торпеду. Тут также встречаются такие островки, но это аэродром. Вот тут какие-то сторожевые корабли получаются. Я могу просто вот сюда вот шмальнуть и все, и сразу двоих вырубить. Оп. А пока что у меня только одна торпеда, единственная такая вот. Опа-на. Сейчас ты прямо наткнешься на мою торпеду. Которая ему в задницу. Да. Есть. А как я задом стреляю. Вот посмотрите на эту вот штуковину, которая рядом с этими торпедами. Рядом с генералом. Вот как я могу задом наперед стрелять. Торпедные аппараты-то вот здесь находятся. Это надо всю, получается, подводную лодку разворачивать, чтобы торпеду пустить. Тут логики нет вообще, мне кажется. Тут что? О, двоих сейчас вырублю. Яу! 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 Мяу. Яу-мяу. Так, все, это последний. 2 торпеды, 2 попытки. Все. С первого. Все, уровень пройден. Погружаемся. Закрыть. Я сейчас буду электрический импульс. Опять на 3 звезды. Так, электрический импульс. Сколько он стоит? 350. О, как раз еще 15 монеток останется. Импульс, короче, все. Обзор на все. Ай, импульс, я сказал. Все. У меня на борту ядерная бомба, электричество и 4 торпеды. Дальше. Все. Короче, импульс. Вот. Он вообще массово поражает все дело. Вот здесь вот хорошо. В такой вот ситуации. Все. Они все из-за этого. Ну и, короче говоря, все. Ядерная ракета летит. И
Вот ядерный взрыв всех убил. У меня теперь осталось только 4 торпеды, чтобы убить вот эти вот все корабли. Так я сделал трипл килл. Я тогда трипл килл сделал. Да, да, я это только что сказал. Ну, все, шестерной. Надеюсь, это последний корабль. Есть. Как раз на все боеприпасы. Как раз на все боеприпасы я все сделал. Круть. И на 3 звезды. Мне еще... Я уже 10 уровень прошел. Классненько. Так, все. Все торпедами заполню, потому что у меня денег практически нет. Хотя они у меня есть, но в реальной жизни они у меня тоже есть. 50 с чем-то копеек. О, что это за крепость непонятная. Сейчас с такой крепостью не защитишься. Что бах-бах-бах-бах-бах. Раньше только артиллерии и катюши-то, наверное, только и были. Кстати, я не понимаю, вот вражеские корабли. Это наши. Почему враг, когда подходит, не уничтожает этого белого? Наверное, потому что там женщина на борту. Что, может быть? Какой-то танкер нефтяной. И есть. Ауч. Торпедами тоже тащить легко. Но я тащу. Или вот этот сейчас зайдет туда и меня, наверное, не запалит. А нет, меня один только запалит. Которого я убью. И теперь этот меня запалит. Да, запалил, но он от меня не ушел. Все, это получается последний. Легкая добыча. Видите, торпеду под хвост. У меня еще 2 торпеды и осталось. На этом тогда я с вами попрощаюсь. Так, в рифму все сказанул. 3 звезды. И тогда, дорогие мои друзья, всем удачи, всем пока.